Ты настолько велик, что тебя не вмещает Вселенная. В то же время так мал, что ты в сердце моем можешь жить. Ты настолько силен, что избавлен от адского плена я. В то же время так слаб, что тебя могут запросто бить. Ты целитель и врач, но висишь на кресте изувеченный. Ты спаситель и Бог, но стенаешь в предсмертной мольбе. Ты прекраснее всех вместе взятых сынов человеческих, но не могут найти ни величия, ни вида в тебе. Глазом громов своих потрясаешь ты гор основания, в то же время спешишь тихим веянием дух умилить. Как тебя мне постичь? Ты создатель, а я лишь создание. Грешна я, а ты свят, но ты можешь меня осветить. Верой все принимать буду я, отвергая сомнения, и не буду искать разногласия в Божьих словах. Буду сердцем вмещать я святые твои откровения, чтобы так же, как ты, мне доступной и любящей стать. Аминь.